Классно. Блять, чем бы, блять, нужен какой-нибудь веер. Ладно. Ты рад? Да, конечно. О, все, ебать. Иди за палками. Что ты будешь сидеть? Все, стоп. Ебать, тут, конечно, дым. Я бы сказал, что здесь что-нибудь химическое. Итак, рубрика эксперименты. Сейчас мы туда закинем какой-нибудь грибок. Ебать, ты за огнем-то следишь, чтобы он горел нормально? Да, я слежу. Итак. Палочку. А прикинь, она стреляет, когда горит. Ну, позитивно. Даже очень. Как-то она странно горит, надо листьев. Конечно. Поддерживай. Бля, ну чё это отвалилось-то? Ебать, тут на ветру очень даже аккуратно надо. То есть так вот. Давай, чтобы вот вообще как отбитые костер. Так, где моя великая палка лежит? О! Великая бабка. Село такое. Это не совсем великая часть должна быть сломана. Слушай, так используй эту часть в качестве обломков для костра. Во-во. Сейчас. Этой палкой я буду ковыряться в костре. Поддерживай огонь, закидывай листья. Так и делаю. Я время от времени наблюдаю. Ебать, но оно горит очень даже хорошо. Мне нравится. Видишь, у нас тут поход начался. Начальная военная подготовка, начальное военное положение. Сразу старого затвора своей винтовки я начинаю телодвижение. Готов к труду и обороне, готов к глобальному сопротивлению. Готов к крайней верность я короне, ведь в бою легко, тяжело в учении. Начальная военная подготовка к защите родины наших дедов. Доев тарелку своей перловки, я приступлю к приближению победы. Готов к труду и обороне, готов к глобальному сопротивлению. Готов к крайней верность я короне, ведь в бою легко, тяжело в учении. Военно-патриотический поход. Новосибирский комсомолец. Итак, ты покажешь подкидывай листья, а я буду мегапалку. Потом батя будет спрашивать, почему у меня одежда так пахнет странно. А теперь остается важная часть. А именно обжечь палку. Зачем? Так она станет намного крепче. Докидывай. Надо дать жестко так от огня. Что-то дерево вообще не горит. Не, оно подгорает, видишь? Что? Ну, оно должно гореть, оно должно пламенем ярким гореть. Сейчас палка останется так. А теперь начинается самое главное. Дает очень много огня. Лиственная Так, терапия. Не закидывай. Сейчас дай немножко разгорится, а то может он так просто потушить. Да. Вот это у нас военно-патриотический поход, вот это я понимаю. Это такая там внутри температура. Так, теперь это гимн цель. Погромче. Славься, славься,
блядь, куда ни пойду, оно меня преследует. Жарься, деревце. Сейчас я тоже палочку положу. Смотри, какой теперь стало. Более чернее. Так. Потом потушим в бутылку, как раз нальем воды отсюда и потушим. Поэтому бутылку не выбрасывай. Мы в нее нальем воды и потушим ее. Так. Бля, а ведь хорошее место подобрали. Здесь и мини-речка есть. Глаза жжет. Блядь. Ого. Костер теперь еще больше. Кстати, вам тоже интересно, что будет с этой бутылочкой? Нагрей ее. Там своя флора, кстати, там растения какие-то внутри. Слушай, выброси ее, это взорвется еще. Нет, не взорвется. Хотя насрать. Да, я хотя бы покажу ее людям. Вот, смотрите, что там внутри. Пенится теперь. Да. Собственные растения там. Мы столько погубили. Мы с другом шли по улице, моросил дождь. Увидел я в кустах цвета хаки тряпье и подбежал к нему с криком «Это мое!». Одежду я поднял, и там было еще. Это моя форма, это моя форма, это моя форма, это моя форма, это моя форма. Давай я грибов покидаю туда. Давай. Как видите, я наложил больше грибов, паразитов, а также вложил бересту. Мой друг отправился в путешествие. Иди гуляй, бросай меня тут на растерзание пожарников.
Она горячая? Ну ты за горячий. А мне интересно, сколько какая-то палка? Ты чё сделал? Не совсем она крепкая, если честно. А вот чек. Не крепкая. Сожги ее. Сидеть, нахуй так здесь. Положи еще несколько. Сейчас дожжем его и пойдем. Чтобы она вся сгорела. Можешь перейти? Тише, тише, хватит. Остановился, блядь. Ты рад, что мы костер устроили? Я хочу уничтожить. Палка, кстати, загорелась. Спасибо, что бросил. Сумасшедший. Чуть осталось, чтобы развалить этот кусок говна. Ломать трубку. Сейчас я вам покажу, как правильно по-партизански кидать гранату. Вот, например, немецкий танк. Как надо кидать? Главное в этом деле не перестараться. Вау! До новых встреч.